Кто ищет заработок? Кто хочет, сидя дома, уделять на свой телефон 2-3 часа своего времени, выйдя к отличным доходам? Без будильника, без начальника, без напряга. Просто сам себе хозяин, сам себе будильник и начальник. А выплаты летят немалые, миллионные. Кто-то хочет. Так пишите по ссылке в шапке моего профиля в Телеграм. Я вас с удовольствием научу и помогу во всем разобраться.